Привет, как дела? Хорошо. Пойдешь гулять? Не могу. Почему? Я картошку жарю. Понятно. О, приходи ко мне. Давай, я как раз-таки недалеко. Ок, жду. Попробуешь картошку? Я еще не пробовала. Давай. Вкусно? Не пересолила? Очень вкусно. Ой, тогда я сейчас себе наложу. Я сейчас дам скуку. И что ты не ешь? Я ем. Ой, сейчас в инстаграмчик выложу, кучу лайков наберет. Кетчуп будешь? Да, конечно. Спасибо. Ой, сейчас, 5 сек. Ой, ты уже все съела? Да, я уже все съела. Мне мама позвонила, сказала домой бежать. Приеду, позвоню. Ну ладно, пока. Пока. Ой, ну все-таки я хороший повар. Следующий этюд Осташковой Анастасии «Бьется на счастье». Показывает Осташкова Анастасия, помогает Захарченко Полина. Алло, привет. Салат сделать? А какой? Винегрет? А ты уже все отварила? Как здорово. Хорошо, давай, пока. Что-то скучно. Музыку включу. Что же теперь делать? Я разбила любимую мамину салатницу. Может быть, склеить? Нет, не врет. Ну все, лежат слайку. Телефон могут забрать. Ты что, салатницу разбила? Да, прости, пожалуйста. Я правда не хотела. Ну ладно, бог с ней с этой салатницей. Знаешь, она мне никогда не нравилась. А ты-то у меня не порезалась? Нет, Ну и ладно, на счастье. на счастье. Пойдем. Следующий этюд Малаховой Кристины «Ах ты ж моя голодная». Показывает Малахова Кристина и Горюнова Ева.
замороженная картошка. Алиса, включи музыку. Ах ты, зараза, все съела! Ну, совестно, иди отсюда! Как тебе не стыдно? Все съела до последней крошки? Кошмар, как так можно? Нет, ну как так можно было все съесть до последней крошки? Что тебе надо? Я тебя забыла покормить. Пойдем, я тебе подам вкусняшку. Идем. Следующий этюд Горюновой Евы «Салатик без горошка». Показывает Горюнова Ева. Алло, бабуль, привет. Вы из деревни приезжаете? Да-да-да, я вас жду. Как раз вам салатик приготовлю. Ладно, бабуль, давай, жду вас. Радио. Do you still dream about when we were
сказать, что не успела салат приготовить. И пойдем в кафе? Бегу, бегу. Следующий этюд Климова Сергея «Это не я». Показывает Климов Сергей. Что-то кушать хочется. Ой, сделаю-ка я горячий бутерброд. Вроде смог. Алло, мам, тут такой случай. Ты уже идешь с папой? Мама, можно я пойду погулять? Хорошо, спасибо. Если что, это не я. Саша, скоро мама придет. Вы увидели цикл упражнений этюдов ПФД «Память физических действий», где дети показали, как они могут работать беспредметно, только на основании своей памяти. Дальше, к вашему вниманию, упражнение «Этюд» мы посвящаем развитию воображения для создания предлагаемых обстоятельств. Я в прилагаемых обстоятельствах. Этюд Дарьи Кондрашиной «Любимый сериал». Показывает Кондрашина Дарья и Малахова Кристина. Слышала? Новый сериал выходит. Да, сегодня в 2 часа. И у меня в 2. Даш, Дашуль, Потом перезвонишь. Бабушка, что хотела? А ты чего дома-то сидишь? Смотри, какая хорошая погода. Бабушка, на улице ну ничего, тебя потеплее оденем и пойдешь на той горочке с Полиночкой. Погуляешь, покатаешься. А на чем я буду кататься? Ой, тоже не проблема, конечно, подожди. Смотри, какая большая ледянка. Как я должна на этом кататься? Вот так? Да, вот так. Все, сейчас я будем одевать. Ну, бабушка, я не хочу гулять. Ой, надо погулять. Давай. Мне не нравится
Мочи давай, одевай. Ну, видишь, понимаю. А красный тебе. Давай. Так, вот так, стёгивайся. Мне пальто не нравится. Ой, давай-ка не бурчи. Как красивое пальто. Так, вот шапочку на тебя одень. Смотри. И какой шарфик. Как раз в комплекте. Так. Вот какой хороший шарф. Вот так. Бабушка, может, хватит уже? Пожалуй, хватит и еще бы как шарфик. Вот, другое дело. Вот тебе ледянку и все, давай иди. А то так весь день дома просидишь. Так, через минуту мой любимый сериал успела. Следующий этюд на оправдание места действия. Для того, чтобы ребята комфортно себя чувствовали и адаптировались на сцене, представляют ту или иную площадку, время года и место действия. Этюд Зайцева Александра «Зимние забавы». Показывает Зайцев Александр, Осташкова Анастасия, Лавренов Дмитрий и Амирян Дамир. Какое хорошее утро. И ветерок свежий. Саша, выходи гулять! Сейчас у родителей спрошу. Привет, Саш. Привет, Настя. А давай в снежки сыграем? Хорошо. Только в лицо не попади. Ай! Зачем в лицо-то? Саша, прости, я не хотела. Уж и снеговика будем лепить. Настя, смотри, какой хороший снеговик получился. Да, лови. О! Саша, Саша, все. Настя! Настя! Да ладно, приколол. Эх, снеговика, конечно, жалко. А давай нового слезем. Хорошо. О, какой хороший получился. Эй, куда? А ну, идите сюда! Завершает этюд настроения для развития эмоций и оценка актера. Этюд Горюновой Евы «Какой хороший день». Показывает Ева Горюнова и Хадыкина Анастасия. Думаю, увидим.
Вашему вниманию был показан цикл упражнений, которые проходят дети театра «Спутник Сорванцы» на занятиях актерского мастерства. В течение года дети, помимо занятий, участвуют в мероприятиях городского объединения «Досуг». И сейчас вы увидите сказку Самуила Яковлевича Маршака, которую мы уже успели показать на площадках кинотеатра имени Горького и городской библиотеки. Дети, вы готовы? Нет, дети еще не готовы. Конечно, помимо актерского мастерства мы занимаемся и сценической речью. Многие дети пришли только первый год, кто-то уже на протяжении 3 лет занимается в театре «Спутник Сорванцы». Возраст у нас от 8 лет до 14 лет где-то. Так, теперь дети у нас готовы? Нет, еще не готовы. Они очень волнуются, давайте им поаплодируем. Мы ждем их. А теперь готовы? Все, я думаю, уже детки готовы. Декорации у нас такие симпатичные тоже готовы. Махните мне, пожалуйста, рукой. Все, прекрасно. Смотрим. Петрушка, иностранец. Открываем поплавный занавес. Не хочет.
для докторов пропишут тебе валерьянки, поставят банки, обложат ватой, накормят мятой, уложат в постель На 7 недель! Не хочу я докторов. Я совсем уже здоров. Не желаю я лечиться. Соглашаюсь я учиться. До свидания, милый Петя. Ты у нас один на свете. на дороге не зевай и не суйся по трамвай. Но теперь я свободная птица. Буду петь и веселиться. Сумку школьную свою я заброшу под скамью. В каждом маленьком ребенке и мальчишке, и девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, тра-ба-бах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. Петушка! Стой, Петушка! Не спеши! Ты забыл карандаши! Позабыл свои тетрадки. Пирожок оставил сладкий. Спасите меня, юные зрители! Ищут меня родители! О, залезу-ка на минутку в лимонадную будку. Эй, говорят, ты чего в мою будку залез? Уступите мне, тетенька, место. Я тоже из лимонадного теста. Будем вместе торговать, лимонаду продавать. Больно тесен был ларек, меньше метра поперек. Ничего, а мы вдвоем мы отлично заживем. Торговать мы будем бойко. Есть Архун, есть Байкал. Разбирайте все бесплатно, лишь бы я тут торговал. Ах, негодный ты малыш, что там вздор ты говоришь? Ай, больно, отпустите. Ай. Брось шутить со мной шутки. Ай. Выметайся вон из будки. А ну иди сюда, я сейчас таких лимонадов покажу.
Обещание и угощение. Лови, держи, хватай, бежи. Беда, беда, беда. А мне деться некуда. Убежать бы домой, да в постель. О, а это что такое? Карусель? Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель, карусель, это радость для нас. Прокатись на нашей карусели. Лошади точенные, сбруи золоченные. Вот вскочу я на коня, не догоните меня. Эй, держи его, лови, карусель останови. Нарушать нельзя порядок. Лучше вскачь на лошадку. Да бездельника догоним. Ну, приятели, по коням. Удалая конница, за Петрушкой гонятся. Гнаться можете 3 дня, не догоните меня. Эй, послушай, милый друг, ты проехал целый круг. Предъяви-ка свой билет. У меня билета нет. За меня заплатят люди, что за мною едут сзади. Эй, почтеннейшая публика, заплатите по 2 рублика за себя и малыша. За Петрушку ни гроша. Не стоит он таких денег. Он вор и мошенник, клуб и карманник. Да он же ваш племянник. Кто воспитывал ребят, тот во всем и виноват. Нет у меня ни племянников, ни племянниц. Он обманщик и самозванец. Мы ему не дяди и не тети. Это уж вы дома разберете. Кто из вас кому родня? Вы решайте без меня. А пока уж как хотите. За катание заплатите. Получите поскорее. Надо нам поймать злодея. Он уж скрылся за углом. Туда мы его найдем. Лови, держи, хватай, бежи. Беда, беда, беда. А мне деться некуда. Совсем Петрушку догнали. Утоплюсь я в водном канале. Сосчитаю до 2 и воду. Бух. 1, 2. Пропала моя бедная голова. Прощайте, юные зрители. Прощайте, дорогие родители. И мама, и папа. О, а это что за шляпа? И обувь, и жилет. А хозяина поблизости нет. Валяются на берегу, и, как видно, никому они не нужны. Так и быть, надену новую смену. И шляпу. И жилет. Не узнает меня никто. Шляпа у меня с глянцем. Выгляжу я знатным иностранцем. Приехал из города большого. Не понимаю по-русски ни слова. Ани-бани, 3 конторы. Ширли-вырли помидоры. Здравствуйте, юные зрители! Мы несчастные Петрушкины родители. Бедный старичок и старушка. Пропал наш сын.
наверное. Понимаете, вижу я скверно, слаб глазами, на старости лет, а очков, к сожалению, нет. Гражданин полиционер, зарядите револьвер, если можете, и пушку. Застрелите вы Петрушку. Он испортил мой товар, осрамил на весь базар. Разогрел мое мороженое. И за все вышеизложенное полагается ему на 3 месяца в тюрьму. Он и мне нанес обиду, опрокинул ларек и пустился на утек. Должен я, как здешний дворник, подтвердить, что беспризорник учинил в ларьке скандал, а потом и убежал. Калинков-Статин Радаме, я по-русски не понимаю. Ничего, посидишь в кутузке, так научишься понимать по-русски. Гражданин полиционер, я французский инженер, купался в водном канале, а у меня жилет украли, и шляпу, и мои ботинки. А мне надо спешить на станцию, чтобы ехать обратно во Францию. Погодите-ка. Извините, вы кто? Почему на вас моя шляпа? Это ваша, очень приятно. Получайте ее обратно. Почему на вас мой жилет и ботинки? Получайте прямо в руки. Я надела сегодня нечаянно. Вижу, вещи лежат без хозяина. Я подумал, что вы за границей и хотел отнести их в полицию. Укажите, гражданин, как зовут вас, чей вы сын, где живете, сколько лет, и судились или нет? Пардон, таракан Месси, у кого-нибудь другого спроси. Ты совсем не иностранец. Ты Петрушка, вот твой ранец. Подойдите-ка поближе. Да-да-да, теперь я вижу. Сумка с книжками моя. Но простите, я не я. Кто же ты? А сам не знаю. Нет, кажись, припоминаю. Я Петрушкин, младший брат, и ни в чем не виноват. Я поссорился с Петрушкой, поругались мы друг с дружкой, но с таким озорником, извините, знаком. Ты, я вижу, хитрый малый. Вот не Леня, пожалуй. Отпустите вы Петрушку. Пожалейте мать старушку. Пожалейте старика, отпустите паренька, он совсем еще ребенок. Только вышел из пеленок. Так и быть, жалею вас. Отпущу на этот раз. Но он должен, тем не менее, попросить у вас прощения. Драгоценные родители, виноват не я, а зрители. Я для них-то и припас 100 проделок и проказ. И барахтался в ларьке, и катался в сундуке. А со мной в одной программе вы участвуете сами. Потому что мы актеры Ширли-Мырли-Помидоры. Это был первый блок, детский. Вот, и я бы хотела сказать спасибо родителям за терпение, что они помогали деткам, что они их поддерживали, они старались. И хочется им подарить такие маленькие подарки, как благодарственные письма. Благодарственное письмо вручается Горюновой Еве.
Благодарственное письмо вручается Амирян Дамиру за талант, трудолюбие, целеустремленность, актерское мастерство и любовь к театру, проявленные в рамках реализации проекта «Театральная лаборатория для всех». Дело в том, что Дамир у нас самый маленький участник, ему 8 лет всего лишь. Благодарственное письмо вручается Зайцеву Александру за талант, трудолюбие, целеустремленность, актерское мастерство и любовь к театру, проявленные в рамках реализации проекта «Театральная лаборатория для всех». Благодарственное письмо вручается Кондрашиной Дарье, тоже за талант, трудолюбие, за ее выдумки. Благодарственное письмо вручается Климову Сергею. Потрясающий у нас француз получился. Благодарственное письмо вручается Малаховой Кристине за талант, трудолюбие и целеустремленность и любовь к театру, проявленные в рамках реализации проекта «Театральная лаборатория». Благодарственное письмо вручается Лавренову Дмитрию за талант, трудолюбие и целеустремленность. Благодарственное письмо вручается Сташковой Анастасии за талант, трудолюбие, целеустремленность, актерское мастерство, проявленные в рамках реализации проекта «Театральная лаборатория». Благодарственное письмо вручается Чупровой Полине. И благодарственное письмо вручается Хатыкиной Анастасии за талант, трудолюбие и актерское мастерство. Ребята, вы большие молодцы. Я верю, что вы дальше и лучше будете делать все. Пожалуйста, пока садитесь на первый ряд. Спасибо большое. Спасибо вам большое за наш неожиданно, просто как бы это не спектакль, я просто отчитываюсь за работу детей. Так, а теперь к вашему вниманию вы увидите взрослый состав Печорского народного театра. Старшая труппа подготовила эпизоды и монологи, и некоторые эпизоды даже авторские. Ребята в этом году попробовали себя в качестве не только как актеры, но и учились работать как режиссеры. И первая режиссерская работа Кузьминой Анны «История одной королевы». Принимают участие Терентьева Нина, Самуленков Павел, Разуев Андрей, Кондратюк Александр, Попова Ирина, Федосов Никита, Рожнова Надежда, Балашова Лада. Помогают дети Амирян Дамир и Лавренов Дмитрий. Ребята, вы готовы? Аплодисменты. Мы начинаем. В королевстве Мирландии подрастал будущий король Церек. Он, как и все принцы, получал образование, обучался военному делу. На одном из балов наш принц встретил принцессу Алифию. Результатом этой встречи стала свадьба двух влюбленных. Через год у них появился первенец. Родители были счастливы, ведь родился наследник трона. Рождение совпало с трауром. Умер король. Принц Церек стал не только счастливым отцом, но и королем. Он был хорошим правителем, упор делал на развитие науки, стремился улучшить условия жизни своего народа. В этом ему помогали советы королевы Алифии.
Ваше Величество, меня беспокоит безопасность нашего государства. Правительство Тумани не может похвастаться плодородными землями, как наши. Наши земли омывают океан. Мы собираем урожай 2 раза в год. Рано или поздно они захотят захватить наши земли. Они не посмеют напасть до тех пор, пока не заручатся помощью союзников с Востока. Наши осведомители заверили, что никто из королевств-союзников не намерен примкнуть к армии Тумании. Вернувшиеся торговцы утверждают, что Восточное Королевство готово примкнуть к туманчанам. Наша армия готова отразить нападение. Надо продолжать вкладывать золото в производство и земледелие. Вам не стоит беспокоиться, Ваше Величество. Вопреки ожиданиям короля, правитель Тумании заручился поддержкой стран Востока. Первые набеги начались, когда принцу было 12 лет. Начались ожесточенные бои. Несмотря на хорошо обученную армию Мирландии, она терпела поражение. Враг превосходил численностью своего войска в несколько раз. Ваше Величество, война уже в наших домах. Враг стягивает свое войско все ближе к нашим границам. Нужно срочно прийти к мирному соглашению. Они не будут договариваться. Они уверены в своей победе над нами. Мы можем поделиться с ними знаниями о добыче золота. Скоро будет готов вязальный станок. Это перевернет жизни людей. Предложить им идею нового изобретения. Я думаю, туманчанам может понравиться эта идея. Я пошлю к ним переговорщика. Война уже пришла в наши дома. Да. А что же делать? А я уже потеряла кормильца. А я уже потеряла кормильца. А у меня ведь 4 детей. И никому мы не нужны. Да нет же. Бедная вы, бедная. Без работы скоро останется. А нет, вы-то не останетесь. Ну что вы говорите, да, сразу? Ну, король-то с высокими стенами, с безопасностью, да. Вы вообще... Какое ему дело до нас, простых людей? Да это не так. Ну что же вы, не так? Переговоры не увенчались успехом. Правитель Туманного Королевства заявил, что зайдет в каждый дом, убьет каждого жителя Мирландии, если мы не будем поставлять им золото и продовольствие. И в качестве залога он потребовал забрать нашего принца. Ваше Величество, как? Я могу отдать самое дорогое, что у меня есть нашим врагам? Как я могу жить, дышать, не зная, что с моим принцем все в порядке? Вы в первую очередь королева, а потом уже мать. Вы хотели мира. Вот он мир. Такой мир. Позовите ко мне моего принца. Помни всегда, при любой ситуации, что ты не просто принц, а принц величайшего государства Мирландии. От тебя зависит жизнь людей, таких же детей, как и ты.
От тебя зависит жизнь государства. И ради достижения мира между нашими королевствами тебе придется жить в замке короля Тумании. Помни всегда, я буду ждать тебя каждый день. На следующий день принца забрали. Война закончилась. Королева, как и прежде, улыбалась и была любезна на людях, как и положено королеве. Незнающему человеку и в голову не пришло бы, какая боль жила в ее сердце. Лишь осунувшееся лицо могло выдавать переживания матери. Это просто грабеж. Как нам выживать? На ноги в 2 раза подняли, а? Но ведь мы живы, а могли все сгинуть в этой войне. Ах, прислуга из замка говорит, что королеву нашу совсем-совсем не узнать. Она стала подолгу запираться в детском и молчать, все время молчать. Бедная. Ведь она же отдала своего ребенка ради того, чтобы наши дети жили. А мне вот ее не жаль. Королева живет в замке, в светлых комнатах, у нее куча слуг. А я живу в лачуге. У нее есть король, а я своего мужа потеряла в этой войне. И у меня 4 детей, и их надо кормить. А знаете, я, может быть, и рада была бы, если бы туманчане забрали моих к себе. Хотя бы 2. Что вы такое говорите? Ну разве так можно? Как? Ваше Величество, возьмите себя в руки. Я делаю все возможное, чтобы сохранить мир и благополучие нашего королевства и вернуть нашего принца. Наши союзники также недовольны действиями туманчан. Они лишились продовольствия, которое мы им поставляли, поэтому также заинтересованы в разгроме Туманного Королевства. Все, что меня беспокоит, это здоровье и благополучие нашего принца при захвате данного королевства. Ваше Величество, ну как же нам вызволить нашего принца? Нужно заручиться поддержкой единомышленников в стране Тумании. Такие имеются. Не все довольны действиями правителя Тумании. Они готовы примкнуть в наши ряды. Также правитель Тумании обманул Восточное Королевство. Оно не получило обещанного. Поэтому они потеряли их как союзников. Приведите мне королевского ученого. Ваше Величество, вязальный станок готов к работе. По вашему приказу мы собрали данные обо всех вязальщицах нашего королевства. Им были предоставлены рабочие места по обслуживанию вязального станка.
ткань оказалась более плотной и упругой. Производство уменьшилось в несколько раз по сравнению с ручным трудом. Данное изобретение не должно стать всеобщим достоянием. Нужно наладить поставку полученных тканей за границу. Это поможет нам тайно увеличить доход и быстрее откупиться от туманчан. Также это усилит ряды нашей армии. Подготовьте нужных сотрудников. Во времена правления королевы родители обучали своих детей грамоте, которой владели сами. С увеличением налогов мне приходится больше работать. На обучение детей совсем времени не остается. Ну опять вы за собой. Ну королева же открыла школу, в которой может учиться каждый ребенок. Сначала налоги подняли, теперь еще и за школу платить. Да нет же, школа бесплатна. А еще у нас открылась библиотека, в которой, кстати, по субботам можно взять книги. По субботам? Ха, по субботам я не могу, я занята. То, что школа бесплатная, это вызывает подозрения. Наверняка учат всякой ересь. Нет же, нет, все совсем не так. Да, все совсем не так. Каждый ребенок теперь имеет право получить образование, а родители детей, которые будут хорошо учиться, освобождаются от налогов на целых 3 месяца. Ой, я не собираюсь это обсуждать. Скоро городской праздник, и я хочу отдохнуть. И мне надо на это время куда-то детей своих отдать. Вот что важно. А открытие новой школы, я считаю, это помешательство нашей королевы. Мне это вообще не интересно. И, собственно, мне нравится, как обучают моих детей сестра Тереза. Ну как же вы не поймете, что уже сейчас мы должны знать и понимать, как работать с новыми машинами, станками. Мир вокруг меняется, и мы должны меняться вместе с ним. А сестра Тереза может обучить лишь грамоте да письму. Но почему вы меня не слышите? Ой! Школа получила своих учеников. Иногда и сама королева преподавала в ней, переодевшись в простое платье. Дети, которые узнавали, рассказывали взрослым, но им никто не верил. С годами даже те, кто сначала не принимал новшества королевы, поняли, насколько правильным были ее действия. Через 6 лет королевство Мирландии набрало достаточно военной мощи, заручилось поддержкой союзников и нанесли удар Туманному королевству. Разгром прошел быстро. За время снабжения туманчане расслабились и не были готовы к нападению. Принц вернулся на родину. Это был совсем другой ребенок. Принц возмужал, был холоден и молчалив. Ваше Величество, наш сын жил и питался со слугами. Его постоянно притесняли, отзывались плохо о нас и нашем королевстве. Его не обучали грамоте. Наш сын оказался мужественным. Его дух не сломлен. Заботой и любовью я постараюсь отогреть сердце нашего сына. Главное, что он жив и здоров. Ваше Величество, я выжил там, потому что знал, что вы ждете меня, Ваше Величество. Я вернулся к тебе, мама. Следующий номер – это монолог Марины Цветаевой «Повесть о Сонечке». Читает Рожнова Надежда. «Как я люблю любить».
Рожнова Надежда готова? Да. Начинаем. Как я люблю любить. А вы когда-нибудь забываете, когда любите, что любите? Я никогда. Это как зубная боль, только наоборот. Наоборотная зубная боль. Только там ноет, а здесь и слова нет. А какие они дикие дураки. Те, кто не любят, сами не любят. Будто дело в том, чтобы тебя любили. Я не говорю, конечно, но встаешь как в стену. Но вы знаете, нет такой стены, которую бы я не пробила. А вы замечаете, как все они, даже самые целующие, даже самые как будто любящие, так боятся сказать это слово, как они его никогда не говорят. Мне один объяснял, что это грубо, отстало, что зачем слова, когда есть дела, то есть поцелуи и так далее. А я ему нет, дело еще не показывает, а слово все. Мне ведь только этого от человека и нужно. Люблю, и больше ничего. Пусть потом как угодно не любит, что угодно делает. Я делам не поверю, потому что слово было. Я ведь только этим словом и кормилась. Оттого так и отощала. А какие они скупые, расчетливые, опасливые. Мне всегда хочется сказать: ты только скажи, я проверять не буду. Но не говорят, потому что думают, что это жениться, связаться, не развязаться. Если я первым скажу, то никогда уже первым не смогу уйти. Они и вторым не говорят, ни которым. Будто со мной можно не первым уйти. Я в жизни никогда не уходила первой. И сколько мне еще Бог отпустит, первой не уйду. Я просто не могу. Я все делаю, чтобы другой ушел. Потому что мне первой уйти легче перейти через собственный труп. Какое страшное слово. Совсем мертвое. Поняла, это тот мертвый, которого никто никогда не любил. Но вы знаете, для меня и такого мертвого нет. Я и внутри себя никогда не уходила первой. Никогда первой не переставала любить. Всегда, до самой последней возможности. До самой последней капельки. Как когда в детстве пьешь, и уж жарко от пустого стакана. А ты все тянешь, тянешь, тянешь. И только собственный пар. Вы будете смеяться, я расскажу вам одну историю в одном турне. Неважно кто, совсем молодой, и я безумно в него влюбилась. Он все вечера садился в первый ряд, и бедно одетый не по деньгам садился, а по глазам. Так на меня смотрел, что либо глаза выскочат, либо сам скочит на сцену. Говорю, двигаюсь, а сама все кашусь. Ну что? Еще сидит. Только вы не подумайте, это не был обычный влюбленный, мужской, едящий взгляд. Он был почти мальчик. Это был пьющий взгляд. Он глядел, как завороженный. Точно я его каждым словом, как на нитке, как на ниточке, как на канате притягивала. Это чувство должны знать русалки. А еще скрипачи, вернее, смычки, и реки, и пожары, что вот-вот вскочат меня, как в костер. Я просто не знаю, когда играла. И когда я с ним за кулисами, за этими несчастными кулисами поцеловалась, зная, что это ужасная пошлость, у меня не было ни одного чувства, кроме одного — спасена.
Это длилось страшно коротко. Говорить нам было не о чем. Вначале я все говорила, а потом замолчала. Потому что нельзя, чтобы в ответ на мои слова только глаза, поцелуи. И вот лежу я утром, еще сплю, уже не сплю, и все время себе что-то повторяю, губами, словами, вслушалась, и знаете, что это было? Еще понравился, еще чуточку, минуточку понравился. Только вы не подумайте, я не его спящего просила, мы жили в разных местах, и вообще я воздух просила, может быть, Бога просила. Еще немножко вытянуть. Вытянула. Он не смог. Я смогла. И никогда не узнала. И строгий отец генерал в Москве, который не знает, что я играю, я как будто бы у подруги, а то вдруг вслед поедет. И никогда не забуду вот это. Не наврала. Потому что любовь любовью, а справедливость справедливостью. Он не виноват, что он мне больше не нравится. Это не вина, а беда. Не его вина, а моя беда. Все равно, что разбить сервиз и злиться, что не железный. Следующий эпизод режиссер Попова Ирина. Называется «Ссора». Участвуют Федосов Никита, Карпова Ксения и Захарченко Полина. Да сколько можно выслушивать твои упреки? Оставь меня в покое! Ты вообще меня не слышишь! Ты каждый день повторяешь одно и то же! Ну разве так сложно просто сесть и выслушать меня? Ты постоянно делаешь только то, что хочешь ты! Хватит! Не хочу больше говорить на эту тему. Ясно. Как всегда. Ты хочешь оставить все как есть, а на меня тебе наплевать! Да успокойся ты уже, ты даже не замечаешь того, что делаю я для тебя. Не ори на меня! Боже, Только не выноси! Сейчас только вещи соберу! да пожалуйста. Тебе? Нет, не знаю. Я никого не жду. Похоже, соседи нашу ругань услышали и полицию вызвали. Еще бы. Тебя сложно не услышать. Владик, привет! Извини, что я не позвонивший к вам приехала. Помоги мне, пожалуйста. Представляешь, я на дачу собралась. Думаю, 100 лет там не была. Пора уже и съездить, хоть дом проведать. Пришла на остановку, жду автобус, а его все нет и нет. В расписание смотрю, а его еще целый час ждать надо. Я думаю, что время терять? Съезжу к ребятам, пока. Здравствуй, Катюша. Ой, когда мы не виделись. Пирожков мама испекла. Держи. Да, не стоило. Ну как это не стоило? Я-то понимаю, дело молодое. Сами были на вашем месте. Ну, Катюшка у тебя, конечно, молодец, но помогать вам нужно. Елена Васильевна, может, вам чай? Не надо, Катюш, какой чай? Я к вам ненадолго. У меня же скоро автобус. Я хоть на вас посмотрю. Чем живете? Знаете, ребята, я ведь все-таки так счастлива за вас. Вы у меня такая хорошая пара. Мама, перестань. Вадим, а ты знаешь, мы когда с твоим отцом только съехались, нам тоже было трудно. Мы жили с ним одни в большом городе, родители были в деревне, друзья были далеко. И мы были совсем одни. Мы тоже собачились с ним каждый день. Ну, каждый. Это было сложное время. Но мы с ним справились. Мы справились вместе. Я помню, мы с ним так сильно поругались, я ему в бешенстве заявляю: все, с меня хватит, я иду собирать вещи и уезжаю к маме. А он мне говорит: да пожалуйста. Как сейчас помню, я разрыдалась. Стою, вещи собираю. А он подошел ко мне и
складывают речи, да? Это прилежно. Я и вовсе на взрыве добычи. А потом, знаешь, руку мою вот так берет и говорит: я тебя не отпущу. Не могу отпустить. Вот так и не отпустил меня. Это невероятно. Катюш, ты знаешь, у меня Вадик, он ведь весь в него. Он такой же импульсивный. Но зато он верный и честный. Ребятки, я так по вам соскучилась. Вы хоть заезжайте к нам иногда. Уже 2 недели вас не видела. Да, мам, желаю, не скажи себе, на выходных приедем. Хорошо. Что-то я засиделась. У меня же автобус скоро. Бегу. Вадим, ты только мне скажи, пожалуйста, когда вы поедете. Да, хорошо, я тебя приеду. А я вам пирогов наберу. Нет, лучше шарлотку. Я такой рецепт нашла. Мне тетя Люда посоветовала. Спасибо. Ну все. Катюш, пока. Заезжайте. До свидания, дядя Василий. Пока. Пока, мам. Вадик, а как мне на дачу поедете? Ну, как, на автобусе. А зачем мне тебе? Ну, ты же моя. Монолог Лады Балашовой «Крыса Шушера». Я не знаю, как вам, но мне эта крысиная жизнь. О, не могу больше, не могу. Подумаешь, что с того, что я живу рядом с волшебной дверью? Лучше бы я жила рядом с гастрономом. Подумаешь, считается, что я живу в норе. Я не живу, я в ней мучаюсь. 4 квадратных сантиметра в антисанитарных условиях. Газа нет, воды нет, вместо туалета мышеловка. И все время подсыпает крысиный яд. Это же есть невозможно. Вы когда-нибудь пробовали? Пробовали? Чудовищная мерзость. Как вам объяснить, что это? Вы когда-нибудь ели эти консервы «Завтрак туриста»? Так вот, крысиный яд еще хуже. Я уже, казалось бы, никого не трогаю. Так и нет. Этот Буратино, эта насастая табуретка залезла ко мне носом в норку. Я уже не говорю о том, что я была не одета. Что это за мода? Иметь такой длинный нос. И вот когда я хотела этот нос немножечко укоротить, папа Карло запустил меня башмаком и попал вот сюда. Вот видите, вот. Теперь у меня сотрясение мозга. Хорошо, что это был итальянский башмак. А если бы это был башмак фирмы «Скороход», конец! Все! Больше мне эта жизнь не нужна. Я исчезаю, не будь я крыса Шушера. Только шушу, тихо ползаю. Так, следующий эпизод у нас режиссер как раз Балашова Лада. Лиса Алиса и кот Базилио. Показывают Кондратюк Наталья и Кондратюк Александр.
немножко у нас актеры не готовы. Так, хорошо. Может, уберем вешалку пока? Все, готовы? Смотрим. Олег Мавреньевна! Я тут, да. Голубушка! Ты знаешь, что сюда Дуратинов придет? Ой, прелестно. Да погоди радоваться. Ты знаешь, что он своему попекарли несет? Эти несет. Тити-мити. Что? Ну эти маленькие, кругленькие, которые звенят. Будильники. Холодильники. То, что людям обычно за работу дают. Грамоты. Ой, какие грамоты. То, что людям больше всего не хватает. Мозгов. Правильно. Догадалась. Деньги он несет. Деньги. Ой, великолепно. Я предлагаю их у него немедленно конфисковать. Что сделать? Конфисковать. Что это такое? Стырить, что ли? Ну что-то типа этого. Это сама. Знаешь как? Мы у него в долг попросим. А чем мы будем отдавать? Глупая, что ли? Не знаешь, почему долг называется? Потому что не отдают очень долго. Ну как долго? Вообще никак не отдают. Ой, это не нравится. А как же мы у него попросим? Все просто. Я подойду, попрошу, а ты в это время сзади по башке его ударишь. Почему я? Давайте я лучше попрошу. Тогда он тебя ударит. Нет, не нравится. Давайте его возьмем на жалость. Скажем, что у нас с вами нет ни гроша, а мы с вами возвращаемся из тюрьмы. Так какой? И куда же это мы с тобой из тюрьмы возвращаемся? В другую тюрьму. Типун тебе на язык! Знаешь как? Мы ему предложим сыграть в Спортлото 2. А разве есть разница между Спортлото 1 и Спортлото 2? Алис Маврикевна, ты хоть и лиса, но мозги-то у тебя куриные. Спортлото 1 в среду, Спортлото 2 в субботу. А когда же деньги? После дождичка в четверг. Ой, браво! Вы знаете, наконец-то тогда мы будем с деньгами. Ага, а Буратино останется вот с таким Спортлото. Автор монолога Алексей Апухтин. Читает Павел Самуленков. Участвуют Лашин Антон, Разуев Андрей и Терентьева Нина.
Садитесь. Я вам рад. И можете держать себя свободно. Я разрешаю вам. Вы знаете, на днях я королем был избран. Всенародно. Но это все равно смущают мысль мою все эти почести, приветствия, поклоны. Я день и ночь пишу законы для счастья подданных и очень устаю. Как вам моя понравилась столица? Вы из далеких стран? А впрочем, ваши лица напоминают мне знакомые черты. Как будто я встречал, имен еще не зная, вас где-то там, давно. Маша, это ты! О, милая, родная, дорогая, ну обними меня! Как счастлив я, как рад! И Коля, здравствуй, милый брат! Вы не поверите, как хорошо мне с вами, как мне легко теперь. Но что с тобой, Мари? Как ты осунулась, страдаешь все глазами. Садись ко мне поближе, говори, что наша Оля? Все растет? Здорово? О, Господи, что б я отдал, чтоб снова расцеловать ее, прижать к моей груди. Ты приведешь ее? Нет, нет, не приводи. Расплачется, пожалуй, не узнает. Как помнишь, было раз. А ты теперь о чем рыдаешь? Перестань. Ты видишь, молодцом я стал совсем. И доктор уверяет, что это легкий рецидив, что скоро все пройдет, что нужно лишь терпение. О да, я терпелив, я очень терпелив. Но все-таки, за что? В чем наше преступление? Что дед мой болен был, что болен был отец, что этим призраком меня пугали с детства. Так что ж из этого? Я мог же, наконец, не получить проклятого наследства. Так много лет прошло, и жили мы с тобой так дружно, хорошо, и все нам улыбалось. Как это началось? Да летом, сильный зной, мы рвали васильки, и вдруг мне показалось, да, васильки, васильки, много мелькало их в поле. Помнишь, до самой реки мы их собирали для Оли. Оленька бросит цветок в реку, головку наклонит. Папа кричит: Василек, мой поплывет, не утонет. Я ее на руки брал, глазки смотрел голубые, ножки ее целовал, бледные ножки, худые, как эти дни далеки. Долго ли томиться я буду? Все васильки, васильки, красные, желтые, всюду. Видишь, бегут по стене. Слышишь? Сбегают по крыше.
Вот. Подползают ко мне. Лезут все выше и выше. Слышишь? Смеются они. Боже, что это за муки? Маша, спаси, отгони. Крепче сожми мои руки. Поздно. Вошли, ворвались, стали стеной между нами. В голову так и впились, колют ее лепестками. Рвется вся грудь от тоски. Боже, куда мне деваться? Все васильки, васильки. Как они смеют смеяться? Однако, что же вы сидите предо мной? Как смеете смотреть вы дерзкими глазами? Вы избалованы моею добротой. Однако я король, и я расправлюсь с вами. Довольно вам держать меня в плену, в тюрьме. Для этого меня безумным вы признали. Так я вам докажу, что я в своем уме. Ты мне жена, а ты брат ее. Что взяли? Я справедлив, но строг. Ты будешь казнена. Что, не понравилось? Бледнеешь от боязни? Так что поделать, милая? Недаром вся страна давно уж требует твоей позорной казни. Однако, может быть, смягчу я приговор и благости пример подам родному краю. Я не за казни, нет, все эти казни вздор. Я посижу, подумаю, не знаю. Эй, стража, люди, кто-нибудь, гони их в шею, мне надо быть одному. Вперед же, не забудь, сюда никто не входит без доклада. Монолог сумасшедшего читал Павел Саненко. Автор монолога Эрнеста Бонневуар «Ищите своих людей». Исполняет выпускница Печорского народного театра 2019 года Захарченко Полина. Участвуют Лашин Антон, Кондратюк Александр, Разуев Андрей, Кондратюк Наталья, Кузьмина Анна и участница театра «Спутник Сорванцы» Асташкова Настенька. Начали. Ищите людей сильных, страстных, счастливых. Они как звезды в ночном небе. Пока голову не поднимешь, не увидишь. А когда утонешь глазами в ночном молоке, понимаешь, какое их бесчисленное множество. Ищите своих людей. Им тоже бывает страшно и больно. У них тоже бывают черные дни, ошибки и срывы. Но они готовы идти сквозь страх. Они влияют на ход вещей и задают темп жизни. Да, они в чем-то лучше, а в чем-то хуже. Они не завидуют и не жалуются. Они с благодарностью принимают подарки судьбы и любят себя.
любят себя за то, что удача улыбается им. Ищите верных и честных, которые не станут скрывать злость и слезы за лицемерием и ухмылкой. Они говорят, что думают. Пусть иногда неприятно, пусть иногда прямо в сердце. Зато честно, не со зла, а от любви. Которые смеются искренне, свободно, громко, мелодично и заразно. Которые не стесняются и не скрывают своего счастья. Ищите тех, кого можно будет любить вечно. Ищите тех, кто ждет и стоит вашей любви. С кем вы сольете два озера, и получится море. Ищите их, больших и маленьких, веселых и грустных, со смешинками и морщинками. Ищите тех, кто полон жизни. Больших, маленьких, грустных, веселых. Да какая разница? Ищите в парках и на сцене. Они все немного дети. Они идут по жизни с верой в добро. Но видят они, конечно, все. И черное, и белое. Но вот живут они. Они живут ради желтого, красного и голубого. Ищите их. Нужно только поднять голову. Закрывается занавес у нас. Пока готовится последний режиссерский эпизод Поповой Ирины, мне хочется сказать о первом эпизоде. История одной королевы. Это авторский этюд, который вы смотрели в начале. Придумала Анна Кузьмина, участница, которая к нам пришла в сентябре 2021 года. Немного о ней хочется рассказать. Работает делопроизводителем в 9-й школе. Жена и мама 2 прекрасных детей. Заинтересовалась, увидев афишу о театральной лаборатории. И пришла. И первый ее был вопрос, что же это такое. Я думаю, всем это интересно, и немного расскажу, пока ребята готовятся к эпизоду. Проект «Театральная лаборатория для всех» была написана в городе Сыктывкар на конвейере проектов окружного молодежного образовательного форума Северо-Западного федерального округа «Городские трансформации» при поддержке Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми. В этом проекте актеры Печорского народного театра и люди, которые пришли впервые в театр, пробуют себя в качестве режиссера. Актеры же, помимо актерских своих навыков, узнают принципы режиссерской работы. Дети же пробуют сами режиссировать свой этюд, выбирать музыку, декорации. В этом и заключается театральная лаборатория для всех. И если Анна впервые пришла, и у нее пока нет актерского опыта, то Ирина Попова в нашем коллективе с октября 2019 года. Печорский зритель мог видеть на сцене досуга в спектакле «Беда от нежного сердца», «Шикарная свадьба» под одной крышей. Девочкам далась сложная работа – почувствовать себя драматургом, режиссером, работать с актерами и думать о музыкальном сопровождении, а главное – о сверхзадаче. Надеюсь, ребята, вы готовы? Прекрасно. Тогда смотрим режиссерский эпизод Ирины Поповой «Полиция». Участвуют Лашин Антон, Разуев Андрей, Рожнова Надежда, Федосов Никита, Терентьева Нина. А, нет, не готовы. Очень хорошо. Или готовы? Готовы. Все. Включаем музыку. Дети здесь. Идите позже.
не понимаю сути скандальной нашей жизни. Да я в туалет хочу. Какой туалет? Все, пошли. Войдите. Наконец. Аккуратнее. Товарищ сержант, арестуйте ее. Она пыталась меня ограбить. Я? Да я Ты. вообще хотела убедиться, что с тобой все хорошо. Товарищ сержант, понимаете? Вот этот мужчина пригласил меня на свидание, а сам не пришел. Вот такая жалость. И поэтому ты влезла в курточку, да? У меня не было выбора. Ты не брал трубку. Я не давал тебе свой номер. Обманщик. Ты воспользовался доверчивостью невинной, слабой девушки. Вот как он заговорит, да? Невинная и слабая. Товарищ сержант, она ложится в постель незнакомым мужчинам, а потом их грабит. Подлец. Товарищ сержант. Хватит! Товарищ Разберемся! сержант. Пишите заявление. Ручку Вот, можно? Я напишу. пишите. А ручку? Значит так, на, оформляй меня свидетелем ДТП. Ждите в коридоре. Ты очумел? Ты что, не видишь, кто перед тобой стоит? А? Я сейчас позвоню людям, и они тебе объяснят, как когда разговаривать со взрослыми дядями, понял? У меня нету времени с тобой цацкаться, у меня через час самолет. В коридоре напишите. Безобразие. Вы тоже. Я вас так понимаю. Пишите. Моих слов запиши. Как скажете. Пиши, я вот такой-то, такой-то одолжил свою машину марки Lexus NX, а он ее разбил. Кто? Кто? Кто взял и разбил? Да какая сейчас разница? Это уже не мои проблемы, а твои, понимаешь? Понял. Не тупой. Значит так. Ждите в коридоре. Сейчас вам подойдут для медосвидетельствования. Вы не переживайте, это всего лишь формальность. Там тоже понимающие люди сидят. А я пока поищу этого наглеца. Вот можете ведь работать, пока не наорешь на вас. Уже закончили? Да. Как вы? Ой, устал. Очень устал. Ой, понимаю, еще это ДТП. Ой, да. Вам непременно нужен хороший отдых. Да. Случилось страшное, невероятная наглость, да это просто ограбление века, да это просто плевок в лицо настоящему искусству. Стоп! Сядьте, успокойтесь. Что произошло? Украли! Что украли? Все украли. Все, что осталось от бабушки, все, что лежало в чемодане. Он, главное, подошел ко мне весь такой галантный, воспитанный, вином угостил, в ресторан позвал, а потом взял, схватил и убежал. Куда отошли? Кто и что схватил? Да вкус за цветами я отошла. Так вы ж не понимаете, нет. Я артистка. Я по-настоящему великая. Ясно. И вы даже. Вы такой же, как и все, без чувств. Оскорбление лица при исполнении. Ну, зачем вы придираетесь к словам? Я же к вам пришла. Стоп, я понял. Вот бумага, идите в коридор и пишите заявление. Напишу, я все напишу. Пишите. Алло, да. Простите, какая не слушаю. Да, работаю. Извини.
Ограбить! Ограбить меня! Да вы не знаете, как я играл! Да Шанина со своей Кончитой, да просто серая мышь по сравнению со мной! Ах, как говорится, если повезло в любви, то не повезет в игру. Но знайте, что не каждой твари присуща любовь к прекрасному. Кто это тут тварь-то, а? Люблю сильных мужчин, готовых разнести в пух и прах обидчика. Нет, спасибо. Ой, как жаль, что со мной рядом нет такого. От вас так и пахнет мужчиной. Да, вы такой... А вы такой сильный, независимый. То, как вы решаете проблемы. Вы никогда не пробовали себя на сцене? Ха, что? Что-то не так? Да, не так. Ты вообще знаешь, с кем ты разговариваешь? Нет, не знаю. И знать не хочу. У меня и без тебя тело похоже. Мужчина у вас тут белая. Не до тебя сейчас. Ну что, нашла себе новую жертву? А ты думал, для тебя моя роза цвела? Ах, не тратьте на нее свое время. Знаю я таких артисток. Я актриса, а не артистка. Ой, ну да, конечно. Ах! Отпусти меня! Отлично смотритесь, девочки. Полиция! Как ты? Нормально? Бывало и хуже. Давай. Импортный. А то. Пошли-ка отсюда, а? Погнали. Сумасшедший дом. Заходи. Вот, дорогая, не поверишь, я уже выхожу. Ну вот на такой юмористической ноте мы заканчиваем театральную лабораторию для всех. И я бы очень хотела, чтобы ребята вышли под ваши бурные аплодисменты. Все-таки показ — это не спектакль, это немножко сложнее. Здесь очень много деталей. Ребята, выходим. Выходите, вы красивые. Давайте. И, конечно же, хочется благодарственные письма и вручить этим ребятам. Ведь театральная лаборатория без них бы даже не появилась бы. Ребят, спасибо вам огромное. И я хочу каждому сейчас вручить вот это благодарственное письмо. Вручается Самуленкову Павлу за талант, трудолюбие, целеустремленность и актерское мастерство и любовь к театру, проявленные в рамках реализации проекта «Театральная лаборатория для всех». Благодарственное письмо вручается Разуеву Андрею за талант, трудолюбие, целеустремленность и актерское мастерство. Благодарственное письмо вручается Рожновой Надежде за талант, трудолюбие, целеустремленность и актерское мастерство, проявленное в рамках
мальчиков. Наденька, остановись на секундочку. Благодарственное письмо вручается Терентьевой Нине. Она у нас впервые на сцене, и за это ей прекрасное благодарственное письмо. Ты умничка. Этот театрал, девушка, которая когда-то у нас была в театре «Спутник Сорванцы», но она выросла и пришла в Печорский народный театр. Это Кондратюк Наталья получает благодарственное письмо за талант, трудолюбие и целеустремленность. Это режиссер теперь уже, она попробовала себя. И, надеюсь, я увижу много ее актерских работ. Это Кузьмина Анна. Благодарственное письмо. Спасибо тебе, Анечка, это была очень хорошая работа. У Наташи есть брат. Он тоже к нам приходил, когда был маленький, и участвовал даже в спектакле. А сейчас он вырос, и я очень рада, что он вернулся обратно. Кондратюк Александр. Спасибо большое, что ты вернулся. Я надеюсь, что мы будем часто видеть тебя на сцене. Благодарственное письмо вручается еще одному режиссеру эпизода. Это Попова Ирина. За талант, трудолюбие и целеустремленность. Ирочка, ты молодец. Благодарственное письмо вручается Лашину Антону. И эта девочка у нас впервые на сцене, пришла совсем недавно. Это Карпова Ксения, но она большая умничка. Еще один режиссер эпизода Балашова Лада. Лада, ты умничка и прекрасная мышка. Этот молодой человек пришел тоже недавно, и он не был еще на сцене Печорского народного театра. Это Федосов Никита. За талант и трудолюбие. И эта девушка, выпускница, Захарченко Полина. Спасибо тебе большое за поддержку и помощь. Уважаемые зрители, надеюсь, вам понравился этот прекрасный показ. Работа была очень тяжелая, и взрослые, и дети работали вместе и заодно. Спасибо, что вы пришли. Там фотографировать? Вы же согласны, а я не знаю, я что-то думала, мне казалось, что нет. Могу сейчас вас, да? А я вот так вот, вот так. А, туда? Чуть-чуть. А можно картинку, Максим? Я играю в лаборатории. Мешаю. А? Ну, не взяла и не взяла. Что ж ты ближе. Минуточку.
Все, всех видно. Все, главное, чтобы девчонки учились. Так, дети мои, пожалуйста, сейчас снимаем костюмы, переодеваемся и бежим домой. Взрослые, декорации, все, Пожалуйста, берите свои. поняла, бегите, бегите, бегите. Дамирчик, бегите, падай, сами